Самое важное в мебели искусственного ротанга это лента. Вот мы сейчас производим ленту сами. И если лента в каркасе у вас будет плохая, то гроши цена этой ротанговой мебели. И второе, вторая составляющая это каркас. Вот каркас это хребет, а лента это наши все органы. Поэтому э, очень много производителей, особенно те, что нам сюда заводят, экспортируют это все, импортируют то везут вторичное сырье. Это сырье, которое на солнце там 3-4 месяца, и оно превращается просто в мел. Экономят, экономят на, формуле, потому что стоит задача у ритейлов получить дешевую цену. И производители выполняют эту цену, особенно там Вьетнам, Китай, для них это все нормально. По, что касается по каркасу, алюминий, там силуминий, толщина металла, алюминия там 0,8, единичка, и просто там сезон-2, и все это начинает лопаться, и это все не работает. Особенно если это рестораны, аквапарки, в общем, там, где большая проходимость, это все не работает. Ой, ребятки, поэтому, если вам надо качественная мебель, Понятно, что мы будем дороже, потому что хорошая и правильная мебель стоит в э, э, других денег. Она не может стоить дешево. Но мы, по крайней мере, даем гарантию, мы свою мебель всегда обслуживаем все всей территории Украины. Если вам нужна такая мебель? Мы являемся позитивной мебели искусственных танков, по всей Украине до, доставляем, работаем со всей Украиной. Давайте нам чертежи и будем сами работать. Вот мы сейчас производим свою ленту сами, вот наш экструдер, мы просто все делаем, мы ленту делаем, мы каркасы делаем, мы шьем. В общем, ждем заявок. Шапки шапке профиля, если наши координаты.